Постоянно сутулишься, много сидишь за компьютером или просто у тебя сидящая работа, это лови комплекс упражнений для выпрямления твоей осанки. В первую очередь тебе нужно растянуть грудные мышцы. Находим любой дверной проем или стенку. Ноги ставим на ширине плеч, локти под 45 градусов и медленно прогибаемся вперед и держим так около минуты. Дальше ставим локти на 90 градусов и также медленно прогибаемся вперед еще на минуту. Также можно добавить и наверх. Делай так каждый день, и твоя осанка скажет тебе спасибо. Подписывайся и ставь лайк.